где быт, суета и короста, привычек оставили след в сетях своего благородства. Живет, задыхаясь, поэт. В помятом камзоле при шпаге сидит за столом одинок, и мысли его на бумаге острей, чем у шпаги клинок. Пусть мимо грохочет эпоха, в органе делишки свои, и с некою долей подвоха молчат за окном соловьи, но там, в нескончаемой выси, другой на события взгляд. Там звезды рождаются мыслью, и буквами в небе горят. Беззвучно в мерцающей бездне, послушной игре волшебства, сплетаются звезды в созвездья, за буквою буква в слова. И стих бесконечной и тонкой бежит за строкою строка, как будто бы острой иголкой незримая пишет рука. Так вот почему ты такая поэзия, вот почему мы долго глядим, не мигая, в бескрайнюю звездную тьму, и, бредя божественным раем, мы знаем уже навсегда, какую мы книгу читаем, где каждая буква — звезда.